идет от нас опытом. Страхом, сомнением проводы, пусть они преподут пропадом. Полными быть, а не полыми, то было нам уготовано. Ранены были на поле, но благодаря тому стали подкованы. Всем скопом и брем стопотом сбить с толку. Ты в миг стоп, будов ты словлен, будем бить строками. Забив, стой, парень, на 5 стоп. Вы не пытайтесь, схватив топор или кулаком перебить порох. Запах ведь впитан в поры, посмала.